Ветер времени, часть 2, пришлось переключиться на статическое освещение, потому что она вылетает в этом месте на тех настройках, что было. С чем связано, понятия не имею. Поэтому мы на статическом освещении. Ну и все остальное как было. Не знаю, что это. Уголимая. А ну-ка стой, фраер! И чтоб ствол твой дулом в землю смотрел! О, пацаны! У меня есть подозрение, что я что-то и сломал сюжет. Костюмчики, огонь. Кстати, наверное, из-за них и вылетала игра. Ай, убивают. А! Это было эпично. Попробуем еще раз. Блин, ну жалко, что она не работает на динамическом освещении. Ну, работает, но вылетает. Дело в эмуляторе, потому что он кусок говна. Но другого нет. Вообще нет. Ни один другой эмулятор не запустит Сталкера. О, так быстро? Ебать. Прячу сразу ствол. И без всяких всех. Так, сейчас опять у него припадок. Окей. Ну-ка. А ну-ка стой, фраер! И чтоб ствол твой дулом в землю смотрел! Вот так вот и стой! Мужики, не стреляйте, я военный, я с экспедиции, мы замеры делали в окрестностях Лиманска. Потерпели крушение. Ты меня за идиота держишь? Какая экспедиция, какие замеры? Мы прослушивали частоты в радиусе 10 километров. Говори сразу, кто ты и как, кто такой, как сюда попал? Кто ты и как сюда? Короче. Я же все сказал, как она есть. Я единственный выживший и через Лиманск направлялся к точке эвакуации. Ладно, они ведут меня к главному. Кто это там? Наймы. Ну, здравствуй, странник. Так, все-таки, кто же стоит передо мной? Заблудший военный или скитающийся оборванец? Ответь мне вот на какой вопрос. Какова средняя численность мотострелковой роты в рядах вооруженных сил? Я жду. 130 или 150 человек. Хорошо, пусть, блядь, сейчас... Так. Как мне одолеть пси-собаку? Блять, они меня заставляют идти убить пси-собаку, да? С голыми руками или с ножом? С пистолетом. О, глок. Это уже поинтереснее. Графика, кстати, даже на статике симпатичная. Но я помню, как я тут лазил на компьютере. Было очень красиво. Меня еще тогда все удивляло. Ну, Лиманск, он сам по себе проработан отлично. Взять контейнер из аномалий. Угу, понятно, прям как анекдот про бандитов. Жмуровское барахло доставать из аномалии. И куда идти мне? Может, тут не видно? Все видно уже. Блять, было видно, теперь не видно. Оба. Костюмчики, конечно, пойдут. Что он так держит в руках? Воображение? Хорошо. От солнца, наверное, прячется. О, у меня ж тут спаунер есть. Или нет? Или есть? Ну как же без спаунера, да?
Не страшны нам никакие собаки. Или страшны. Красиво до поры. Вообще огонь. Паскуда! Я тут скриншот хотел сделать. Хоть и статика, но симпатичненько. А что, фонарика нету? Есть? О, какие они хорошие, доверили мне ящики из аномалии вынимать. Дауны. Там делов всего ничего. Хорошо бы только без лишнего шума обойтись. Ну, согласитесь, выглядит круто. Сюжет, все дела. Можно, конечно, и на статике играть, она довольно симпатично здесь смотрится, согласитесь. Я потом, конечно, еще что-нибудь буду пробовать. Чтобы динамика работала. Ну все, меня отпустили. Барахло не отдали, да? Калаш не отдали. А, кстати, где мое барахло? Добраться до Лиманского заповедника. Ты мое барахло-то верни, уебок. Чё, все? Аптечка и водяра? Аптечки. Ну ладно, подавитесь. У меня спавнер есть. Вот, хотите, еще вам эмочку отдам. На, хавай. Все равно там патроны кончились. Ну что ж, попёздывали в заповедник. Плавно, кстати, работает, пиздец как. Куда вы удалились? Посрать, поссать. Ну что ж вы прицепились? Ну так как я играю на телефоне, надо себе поблажку в виде спаунера. Надо оружие какое-то. Я бы взял что-нибудь попроще, типа ружья и калаша моего любимого АКСУ. Ищем АКСУ. Прикольно, что скриншоты есть. Сага. Ну нет. Вот это я вообще, что такое вихрь, я понятия не знаю. Понятия не имею. Вот, Туз тоже пойдет. Нам нужен старичок какой-нибудь, чтобы аутентично смотрелось. Теперь боеприпасы надо бы. Чтобы мы не ходили с пустыми карманцами. И для ружьишка что-нибудь. А где же для ружья? Как же так? Вот они. Ну все. Какие хорошие наемники. Подогнали мне тут. Проверяю просто, как оно стреляет. Плавно, кстати, работает. Ух. Долбаная аномалия. А чё ты подыхаешь? Энергетики надо наспавнить. Так, навесы. Ого. Оглушитель на калаш подойдет какой-нибудь? Мне интересно. Ничего себе тут. Так. Предметы. Антидот, бинт. Мне надо энергетик.
Стопа снорка. Ладно, хуй с ним еще искать. Проверю только, что-нибудь подходит из этого. Выбросить. Выбросить. Ну, у меня и не калаш, правда. Какая-то пародия. Ему тяжело нести. Снять прицел. А в смысле, то есть тут, чтобы что-то снять, надо какая-то отдельная приспособа? Ну понятно, у меня столько патронов тут. Если я просто подберу, сколько мне надо. Да блять. Пойдет. Да где же этот фонарик? Во? В Лиманск. То есть в этот, в Рыжелес. Так, сейчас проверим на карте, туда ли нам вообще надо, в Рыжелес. Ни хрена непонятно. Добраться до Лиманского заповедника. Ну, я так понимаю, в Рыжелес. Ну, на всякий случай сохраню. Вот. Сюда. Не знаю, вылетит сейчас или нет, но мы, как обычно, по старой схеме будем работать. Перед вылетом она все равно создает сохранение уже на другой локации, поэтому ты запускаешь игру, загружаешь последнее, и оно уже там будет. Так, парни, мне уже пора на работу сейчас ковылять. Поэтому сейчас, если загрузится, чуть походим, и я буду заокругляться уже. Ну вот так вот вечер скоротать самое то, или в перерыве между работой. Я, конечно, думал контрол скачать. И как в детстве бегать там еще установить озвучку с King Pin, там где это матерная озвучка. Значит, у меня уже контра не вставляет. Игра, кстати, на диск D установлена, и весит она то ли 8, то ли 10, то ли 12 гигабайт. На диск D эмулятора, а то кто-то подумает, что я на компьютере играю. Нет, видите, интернета нету. Ничего нету, ни Wi-Fi, ни интернета. Порядок. Так. Конечно, крошка. Вот это уже получается не тест мода, а уже полноценный геймплей, потому что я вместе с вами тут все изучаю. Спавнер встроенный был, кстати, поэтому ничего я не устанавливал. Репак от Сереги Лиса. О, значит, я здесь был. В этом моде я все-таки дальше проходил, чем думал. Потому что я помню эту подземку. И вижу, помню, что там сейчас будут какие-то разборки. Лабиринты, разборки. Ух, куда идти? Зачем? Паскуда! Паскуда, меня убивают!
Крысятники, а? А хрен вам. Ой, нет, я выдохся. Они меня зажали. Сдохни, паскуда. О, энергетик, как вовремя. Как они могли погрызть костюм, я вот не понимаю. Крыса тыловая. У меня, наверное, телефон тротлит. Сегодня очень жарко. Около плюс 30, так бы игра лучше работала. Поэтому вот. А пока F3, кто помнит мои видосы, он похуже, чем F2 в плане нагрева. Но у него есть хороший этот самый. Как это сказать? Не перспективы, а... Ну, короче, его можно до ума довести. При помощи программной настройки. Сохраним-ка. Wind of time, wind of time. Эй, сталкер, откуда это ты путь держишь? Из Лиманска. Я военный с ученой экспедицией. Наш вертолет потерпел крушение над городом. Так, здравия желаю тогда вам. Где-то свою снарягу потерял. Скинул при отходе. Мне бы связаться с ученым каким-нибудь. Учеными? Я тут от своих слыхал, что какие-то в скафандрах... Блять. Он перестал разговаривать. А, так это долговцы. Ты что, там лосины надел, что ли? А, это штанишки у него такие. Куда они упёздывают? Вау, покажи еще раз. Ха-ха-ха. Ну ты даешь. Нормалек. Сталкеры, внимание! Идет выброс. Повторяю, идет выброс. Советую всем срочно подыскать укрытие. Вот как вернемся. Кто жив останется? Еще про наемников пронюхать что-то надо и выброс. У солдата вечность впереди. И идет от старости. Красиво, да, ребят? Кстати, а у меня тут какой угол обзора? Может мод поставить? Это, по-моему, близковато получилось. Да, надо угол обзора расширить. Ну все, парни, тогда до связи. Вот как вернемся. Хотя, может, тут еще угол обзора и тут можно настроить. Сейчас Кто проверим. жив останется? Не во всех, но в некоторых можно. Да, можно. Сталкеры, внимание! Выброс начнется с минуты на минуту. Ищите глубокую нору, если жить охота. Ну да, блин. Ну, уже получше. Уже реально красиво, да? Широко все видно. Нет, Вот ну, прям за дверью свобода. умирает, а тут нет. Натурально. Набежала в Набежала в зону дебилов накурена. тебя. В боевых вопросах они неплохо понимают. Ничего не скажешь. Красота. Ну все, увидимся в третьей части. Запишу ее в следующий свой. Когда буду иметь возможность. А пока сохраняюсь и выхожу. Как видите, на статике игры стабильные.